Я хорошо знаю румынский язык, потому что моя мама учитель румынского языка. Также мой дедушка молдаван, и в детстве с ним я разговаривала только на румынском. Iar tradițiile nu se despărțeau prin granițele, ci se întâlneau la aceeași masă. Я участвовала на фестивалях в Турции, я занималась народными танцами. Мы ехали в Турцию несколько раз. Если бы я не знала гагаузский, было бы намного сложнее изучать турецкий. Гагаузский — это как фундамент. Мы жили все дети в семьях по двое, и это был очень классный опыт. Новые знакомства, ты чувствуешь себя самостоятельным, независимым от родителей. И также опыт турецкого языка. Когда мы включали, например, музыку нашего региона или, например, региона болгарского, где-то в Хорватии, мы все объединялись, и для нас это звучало как не что-то новое, а как что-то обычное. И знакомое. Да, и знакомое. И мы даже удивлялись иногда, как мы все вместе так находим общий язык, хотя наши языки, наверное, разные. Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы находитесь в студии Love MD, и сегодня мы снимаем подкаст об активной молодежи Гагаузии. Гостем нашей программы сегодня является молодая представительница активной молодежи Екатерина Осташ из Камрата. Здравствуй, Екатерина! Здравствуйте! Очень приятно, что приняла приглашение пообщаться. Спасибо большое вам, мне тоже очень приятно присутствовать здесь. Вначале хотела познакомить аудиторию с тобой. И такой вопрос. Представь себя, пожалуйста, 3 словами, чтобы человек, который тебя совсем не знает, немножко понял твою личность. Я очень открытая, всегда готова к новым знакомствам. Очень люблю узнавать что-то новое, очень я любопытная и очень люблю путешествовать. Это, получается, очень тесно связано с твоей деятельностью, насколько я знаю, и в школе, и вне школы. Да. Расскажи немножко об этом. Что тебе интересно, что тебя увлекает, и что находит отражение твоих интересов в твоей жизни вне школы и в школе? Мне очень нравится изучать новые языки. Мне всегда было это очень интересно, потому что у нас достаточно очень популярные место, где мы живем, наша автономия Гагаузия, и сюда приезжают очень много гостей из разных стран. В особенности это гости из Турции, и они разговаривают на турецком. Турецкий я уже очень хорошо знаю, его продолжаю учить. Очень хочу получить сертификат C1. Сейчас я прохожу курсы на B1. У меня очень хорошая группа, я очень люблю всех своих одногруппниц, они очень классные, я их уважаю. Также моя учительница очень прекрасная женщина. Иногда мне сложно встать, пойти, но когда я туда прихожу, я чувствую себя хорошо, отдохнувшей. Я очень внимательно всегда слушаю урок. Иногда даже делаю задания быстрее, чем мои одногруппницы, потому что, наверное, у меня есть больше опыта общения именно с турками, и поэтому где-то они мне уступают. Также мне очень нравятся другие языки. Я хорошо знаю румынский язык, потому что моя мама учитель румынского языка. Также мой дедушка молдаван, и в детстве с ним я разговаривала только на румынском. И в один период своего детства я разговаривала только на румынском и меньше на русском. Круто. То есть не зря говорят, что, в принципе, основы закладываются с детства, да, как губка мозг впитывает, у тебя он впитал очень много культур. И это классно, и это важно, что это идет из семьи, тогда легче, и есть среда, в которой можно общаться. И вообще, в принципе, вот ты говорила, что с удовольствием ходишь на курсы. Это, получается, курсы в турецкой библиотеке ты ходишь? Да, турецкая библиотека Юнус Эмре. Очень мне нравится, я уже хожу 2-й год.
Третий. Интенсивно, то Я есть. начала с А1, чтобы закрепить грамматику, далее А2. Там у нас сформировалась группа, и сейчас уже второй год с одной и той же группой. Мне очень нравится, все очень классные. Насколько сложнее гагаузский, чем турецкий? Ты можешь сравнить, потому что знаешь гагаузский, насколько я знаю. Да, если бы я не знала гагаузский, было бы намного сложнее изучать турецкий. Гагаузский — это как фундамент турецкого, но вот моя учительница в школе по гагаузскому говорит, что она, например, не понимает турецкий. И, конечно же, есть различия. Также недавно у нас в школе был круглый стол, и именно для меня моя учительница дала мне проект сделать презентацию по книге Гаврила Аркадьевича Гайдаржи, второй том, 256 страница, о том, как гагаузский отличается от турецкого и какие есть схожие слова, но с разным смыслом. И именно откуда идут истоки гагаузского языка, и то, что это отдельный язык, и их не надо путать или сравнивать, или, наверное, ставить в одну, как говорится, когорту языков. Понятное дело, что это тюркские языки. Вот действительно стереотип, часто мы слышим, что турецкий это как гагаузский. Иностранцы часто спрашивают. Я тоже всегда говорю, что это разные языки по грамматике и по словам. На самом деле, вот ты говоришь, есть слова, которые пишутся одинаково, значения совершенно разные. И на самом деле человек может ввести заблуждение на самом деле. Очень похвально твое участие в таких конференциях и на указание вот этих вот различий. Мне кажется, те, кто живут здесь, они на самом деле это понимают, и надо об этом говорить, наверное, всему миру. И наш мультиязычный, мультикультурный регион замечательно для этого подходит. Расскажи, пожалуйста, нам, как вот языки находят отражение в твоей жизни, вот кроме вот этих конференций, где ты еще участвовала, связанная с языками, может быть, еще? Я участвовала на фестивалях в Турции, я занималась народными танцами. Мы ехали в Турцию несколько раз, наверное, 4 или 5, даже уже сложно посчитать. И мы жили все дети в семьях по двое, и это был очень классный опыт. Это как хост-семья в Америке, только в Турции. И это вообще не передать словами, новые знакомства, ты чувствуешь себя самостоятельным, независимым от родителей. И также опыт турецкого языка в среде с турками. Как долго ты жила в таких хост-семьях? Мы жили неделю, но так как моя мама была организатором, она тоже участвовала, но все родители и организаторы, они жили в отелях. Ну и каждый день я встречалась со своей мамой, но не было такого, что мне мама звонит, спрашивает, как у нас дела. Вот, я все как бы сама решала вопросы. Самостоятельной жизни, да? Да. И самый первый раз, когда мы поехали, мне было где-то 5-6 лет, и я была сама в семье, без никого, я была одна. И это был очень классный опыт. Я помню то, что я где-то не понимала, показывала пальцем, что мне надо, какие-то жесты. И очень классно. То есть барьеры преодолялись уже по мере привыкания к обстановке. Это классно в таком раннем возрасте, и представляю, что этот опыт, наверное, незабываемый на всю жизнь. Очень. И я помню, как они пригласили мою маму, мы вместе пили чай, и они мне купили новые платьицы, и я его показывала маме, и это было очень мило и незабываемо. Это как символ того момента, да, в котором ты находилась. Да. А какие танцы вы представляли в Турции? Мы представляли поляки Буджака, это польская община. Также мы танцевали болгарские, гагаузские, молдавские танцы. То есть, получается, все танцы, которые представлены здесь у нас в Гагаузии, в частности. Как вообще тебе живется? Понимаешь, вот ты же пожила в Турции, там, на самом деле, мне кажется, общество более монокультурное, то есть там большинство турки проживают. У нас здесь очень все смешано. Да. Вот эта разница, ты чувствовала ее, когда ты жила там и когда ты жила здесь, что вокруг тебя вот здесь окружает множество языков, множество людей, и вот по сравнению с Турцией, что ты можешь сказать? Какая вот есть разница в этом? Могу сказать то, что я уверена, что туркам
сложнее изучать новые языки, потому что у них все-таки нет этнического разнообразия, как у нас, и мы открыты к новым языкам, и они нам кажутся легче, потому что даже если их не изучая, мы много слышим разных слов, просто даже идя по улице или находясь в каком-то общественном месте. И, конечно, в Турции меньше людей, изучающих много языков, потому что Турция — это очень большой регион, где бы я ни путешествовала со своей мамой, мы всегда встречаемся с какими-то турками, общаемся и спрашиваем, как вы сюда приехали, как у вас дела и как вам это место, где мы сейчас находимся. И я очень рада, что я живу именно в таком месте, где очень разнообразное культурное общество, и у меня есть возможность учить сразу несколько языков. И я всегда открыта к новым языкам, и мне будет уже легче учить другие языки. Получается, что языки открывают двери для разных возможностей, да. Учитывая, что мы здесь живем в регионе. Расскажи, пожалуйста, о твоем недавнем участии в конкурсе эссе, который тоже принимала участие, будучи носителем 2 языков, это гагаузского и румынского, получается. За этими конкурсами следит, в частности, моя мама, и она всегда мне скидывает на почту их. У нас есть общая почта, именно вот когда мы куда-то едем, у нас есть общие билеты, общие конкурсы, и, может, там какая-то общая информация. И я всегда захожу, проверяю, мне понравился этот конкурс. Он меня заинтересовал, тем более я люблю писать эссе, и даже в школе недавно у нас была внутришкольная олимпиада по разным предметам. Я учусь в гуманитарном классе, считаю, что я настоящий гуманитарий, и с реальным классом у меня вообще никак не связано. И из моего класса, конечно, было меньше призеров, чем из параллели, но я заняла пару мест. Румынский. Очень люблю писать эссе. По румынскому пишу, по гагаузскому, и несмотря на то, что моя мама тоже знает эти языки, я не прошу, чтобы она мне помогала, и пишу это сама, потому что потом на контрольной будут проблемы. И очень часто мы пишем по гагаузскому эссе. Мы дома пишем в черновиках, и в школе уже пишем на чистовиках. И это очень хороший опыт. Я больше слов узнаю на гагаузском, потому что из-за того, что я знаю турецкий, у меня постоянно происходит каша в голове, и я не могу разобрать, какой из этого гагаузский и турецкий. Хочется примешать, наверное, когда говоришь, что гагаузский, турецкое слово, и наоборот, наверное, да? На самом деле я уже привыкла и уже не допускаю столько ошибок. Стараюсь писать именно на гагаузском, чтобы не было турецкого, потому что учительница ругается, и это все-таки разные языки. Конечно, и нам нужно развивать наш гагаузский. Понятное дело, что многих слов у нас нету, но иногда вот можно одно слово заменить, к примеру, каким-то словосочетанием. То есть я сама тоже часто перевожу с гагаузского на русский, наоборот, и понимаю, что многих слов на самом-то деле нету, но можно найти им замену. И, получается, расскажи о участии в конкурсе «Мосты дружбы и культуры», в котором ты тоже написала, единственная участница, которая написала 2 эссе на гагаузском и на румынском. То есть у тебя было 2 конкурсные работы, и ты заняла призовое место. Мне очень повезло, то, что я родилась в семье, где мой дедушка молдаван, а бабушка гагаузка. И все эти культуры в нашей семье смешаны. И где-то больше молдавской культуры, где-то больше гагаузской. И мне повезло то, что я знаю 2 этих языка, наверное, на одном уровне. И достаточно хорошо. Очень люблю и румынский, и гагаузский, и не могу, например, выбрать, если меня спросят, какой из них я люблю больше. И вот это мне очень нравится, и я этому очень рада. Получается, ты применила эти знания в рамках этого конкурса. Да. О чем были твои эссе? Расскажи, пожалуйста.
Мое эссе о том, как традиции переплетались в нашем доме. Бабушка всегда готовила гагаузские блюда, а дедушка молдавские. И это все находилось за одним столом. И как важно для меня вот это этническое образование, разнообразие. И я всегда буду по этому скучать. Ну, пока ты здесь живешь, у тебя есть возможность этим насладиться, как говорится. Я попрошу тебя прочитать цитату из своего эссе, которые вошли в календарь в рамках этого конкурса. În familia mea bilingvă, cuvintele se împliteau firesc, iar tradițiile nu se despărțeau prin granițele, ci se întâlneau la aceeași masă. De mică am avut șansa rară de a cunoaște cultura găgăuzilor și a moldovenilor, nu din cărți, ci din viață, din gesturi simple, din povești spuse seara, din mirosul bucăților care umpleau casa. Atunci am înțeles că respectul pentru tradițiile altuia începe cu inima deschisă. Спасибо большое. Пару слов на русском, чтобы перевести для тех, кто не знает румынский, если можешь. У меня билингвальная семья, и я также считаю себя билингвом. Люблю очень румынский, потому что он связан чем-то и похож на английский. И, наверное, у них одни истоки. И это очень мне помогает в путешествиях, потому что очень много английских слов похожи и имеют один смысл с румынскими. Также очень часто в нашей семье происходит то, что мы в одном предложении можем сразу сказать несколько слов на 3 языках. И всегда наши традиции будут вместе с нами. Даже если произойдет то, что я перееду, я всегда буду следовать традициям нашего региона и справлять все праздники. И все эти традиции будут встречаться за одним столом, блюда, приготовленные дедушкой, бабушкой. И с детства у меня была возможность встретиться и с гагаузской, и с молдавской культурой в одном доме. И я не знаю, не прочитала это в книгах, а это все мой жизненный опыт. И эти обыкновенные традиции были помянуты в сказках в детстве, когда мне мама читала сказку, бабушкиных блюдах. И тогда я поняла, что надо уважать все традиции и то, что нас соединяет вместе. Вот ты родилась жила в такой семье, живешь в такой семье, где 2 языка, 2 культуры. Есть ли какое-то сходство между ними? Что, может быть, обнаружила общего, может быть, в сказках что-то общее, в блюдах? То есть ты, получается, с детства все это видела, перед тобой это было, то есть заметила какие-то сходства в этих культурах? Вообще я не скажу, что их много. Наверное, это какие-то блюда, например, сарма. Очень люблю, как готовит моя бабушка, но мой дедушка готовил немножко другие блюда, и все равно они разные. Не могу сказать, что есть много сходств. Угу. То есть ты прочувствовала, наоборот, разницу как раз-таки, потому что, наверное, ты очень сильно углубилась, да. И каждый дедушка и бабушка были представителями как раз, и они очень хорошо знали. Это тоже интересно. Вот мне, например, кажется, что вот у нас музыка очень похожа. То есть вот все балканские мотивы, которые вот народности, мне вот лично, как человек, который, я жила не в билингвальной семье, а в гагаузской, но вот когда я слышу молдавскую музыку, гагаузскую, вот у меня одинаково на нее реагируют мои какие-то корни, какая-то моя кровь, поэтому вот я всегда видела сходство вот в музыке. Да, насчет музыки я тоже с вами согласна, особенно про балканские. И также я участвовала в летнем лагере, летняя школа в Турции. Мы жили в городе Эдирне, и там собрали все 11 балканских стран. Это Греция, Румыния, Чехия, Хорватия,
Болгария, и мы находились все вместе в одном общежитии. Мы жили в таком небольшом городке университетском. Мы ходили каждый день на какие-то мероприятия, экскурсии. И когда мы включали, например, музыку нашего региона или, например, региона болгарского, где-то в Хорватии, мы все объединялись. И для нас это звучало как не что-то новое, а как что-то обычное. И знакомое. Да, и знакомые. И мы даже удивлялись иногда, как мы все вместе так находим общий язык, хотя наши языки, наверное, разные. Особенно какой-то албанский, хорватский, и вот это все. Но музыка всех объединяет. Да. Это прекрасно на самом деле. И вот ты говоришь, ты много участвовала, много где побеждала. Вот для тебя участие, как тебя мотивирует, что тебя мотивирует участвовать? Это какая-то награда в конце, что ты получишь какую-то премию? Или вот просто эмоции, которые ты получишь, знакомством, возможно? Ну, конечно же, меня всегда мотивировали новые знакомства, потому что это хороший опыт, узнать что-то новое, быть готовым к будущей и дальнейшей жизни. Ну, также я очень рада дипломам, которые я получаю. У меня есть специальная стопка, это папка, которую ведет моя мама с разными дипломами, потому что иногда в каких-то лагерях, и если даже я хочу участвовать в каком-то конкурсе, конечно же, просят дипломы. Также это очень важно в дальнейшей жизни, когда я захочу поступать в университет. Очень оцениваются волонтерские работы, также вот какие-то принятия в международных организациях и участие и в местных организациях. Также я участвовала в одном мероприятии против буллинга и защиты детей, и это тоже сыграло какую-то роль на мне. И теперь, когда я слышу, что кто-то подвергается буллингу, конечно, я иду к нему навстречу, на помощь, и хотелось бы помочь. И для меня это очень грустно, когда я вот вижу такое. Насколько я знаю, это еще помогает осознанно себя вести в социальных сетях, к примеру. Да. Насчет комментариев мы иногда не задумываемся, что мы пишем. И часто я сама вижу в интернете эти комментарии, и реально хочется взрослых поучить, что такое буллинг, и сказать им, что это неприемлемо так себя вести. И оценочное мнение, оно отличается от критики, от буллинга. В общем, там много аспектов на самом деле. Классно, что ты в эту тему тоже внедрилась. И на самом деле это очень помогает при поступлении. Следующий вопрос связан именно с этим. С чем ты планируешь связать свое будущее? Может быть, после 12 класса? Может быть, раньше ты захочешь куда-то в какую-то новую область изучать? В прошлом году, когда я начала изучать углубленно историю, чтобы написать экзамен, я начала мотивироваться своими оценками. У меня очень повысился балл, и я заметила то, что это мне действительно нравится, мне дается это очень легко, и для меня вообще не заставляю труда написать что-то хорошо и получить все баллы на задании. Поэтому я более углубленно начала изучать историю. Очень люблю слушать разные подкасты, даже наших местных журналистов. Мне очень нравится. И я чувствую, что это меня развивает. И мне очень нравится общаться с новыми людьми, знакомиться, и я думаю, что я очень хорошо умею налаживать отношения. Поэтому, наверное, в будущем мне очень подойдет профессия международные отношения или political science. То есть знание языков уже имеется, уже остальную базу в рамках учебы тебе дадут. Да. Это супер на самом деле, и очень похвально, и очень важная и интересная профессия в наше время. Поэтому успехов в этом. Надеюсь, что все получится у тебя. И, наверное, финальные такие вопросы насчет того, как ты себя ощущаешь, будучи молодежью в Гагаузии.
То есть мы маленький регион, понятное дело, что возможностей может быть не так много, а может быть и есть. Вот твое ощущение, вот ты молодая девушка, которая проживает в Гагаузии, какие вот твои чувства и эмоции? Ну, я думаю, что у нас достаточно возможностей продвинуться. Даже у нас в школе есть лицейский парламент, где можно тоже хорошо участвовать, что-то получать. Наши школьные олимпиады тоже как-то влияют на наше саморазвитие, критическое мышление. И даже учителя на уроках дают нам какую-то базу, возможность развиваться, и они всегда идут навстречу, если их попросить, и попросить в помощи, участвовать в каком-то конкурсе. Я думаю, они все пойдут навстречу. И у нас есть много даже волонтерских каких-то организаций. Можно даже самим как-то пытаться где-то участвовать. Очень много на платформе Facebook есть предложений участия, и даже на наших сайтах правительства. И я думаю, что у нас свободное общество, и есть много возможностей развития. Поэтому нужно хотеть, да? Да, только нужно хотеть. Также на платформе Instagram можно как-то развиваться, создавать видео, знакомить людей с нашим регионом. Это тоже достаточно несложно, но требует времени. Поэтому я думаю, что мы должны сказать спасибо за все, что нам предлагают, и что мы очень везучие родиться именно в этом регионе. Вот ты упоминала Facebook, Instagram. Такой короткий вопрос. Телефон или книга? Ну, конечно же, телефон. Конечно же, телефон в наше время, да, без него никуда. в наше время без него никуда. Поняла. И последний еще, вот это уже такой постскриптум вопрос. Каким одним словом ты можешь описать Гагаузию? Разнообразие. Супер, это подытоживает все, о чем мы говорили, и про языки, да, и про культуры. Спасибо большое, Екатерина. Было очень приятно пообщаться, узнать тебя поближе. Я думаю, что и зрители тебя узнали получше. Спасибо. Я очень рада участвовать. Также, надеюсь, вы меня еще увидите в других конкурсах. Благодарю. Дорогие зрители, спасибо за внимание. Оставайтесь с нами на платформах LoveMD.